Hey, Блэд, с вами Поли Z, и в сегодняшнем видео мы будем играть в хоррор-игру Гренни с этой страшной, зубастой, сбитой в ночнушке бабкой. Я это видео записываю уже второй раз, так как первый мне было слишком страхово, так как я снимала вечером. А сегодня я уже только что вернулась с школы, так что, play. Я английский не знаю, все. Окей, лоудинг. Я, пожалуй, выключу эту прекрасную музыку, а то она мне мешает сконцентрироваться на игре. И, если честно, вот это, я пройду игру не до конца. Все зависит от вас. Если вам понравится данная игрушка, мы попытаемся побольше разгадать сюжета. Вот она наша шикардосная заставочка. Я в игру еще не играла. Ну-ка, что-то камерой что-то не вертится. Что это еще? О, стоп. Сейчас что-то будет. Сейчас по-любому все. Сейчас я кого-то вызову. Чё? Ничего? По сути, Грэнни должна зайти. Она зависла. Окей. Я специально это сделала, ребята, так, чтобы... А то она нам мешает разгадывать сюжет. Блин, я камерой вертеть не могу. Сейчас. Так, эй, алло. Алло. Камера. Окей. Мы ее загриферили. Я это сделала специально, чтобы разгадать сюжетик. А то, как вы знаете, она нам сюжет разгадать не даст. Ой, картинка. Что это? Тут какие-то вещи вроде искать надо. Алло, камера, не зависай, пожалуйста. Так, здесь ничего нет. Не зависай. Я что, один большой минус, то что я камерой могу вести. Вертеть только очень трудно. Сейчас мы пока Грэнни загриферили. Опа-на. Приложение Мобизон не может открыть. Окей. Это нам не надо. Она там виснет все еще. Окей, ты там ходи. Мы тебя мешать не будем. Ой, я не замечал, что здесь у нее такие картинки. А-та-та, Грэнни. В эту игру дети играют вообще-то. Там вот наверху я что-то видела. Для этого нужен плеерс. Окей. Давайте искать плеерс. У этой игры должна быть хорошая концовочка. Я на первом этаже еще ни разу не была. Тут еще где-то была... О. Так, окей, здесь ничего важного нет. Закроем. Опа-на! А это что? Да господи, камера! Вертись! Что ж, у меня есть какая-то штука. А что это? Только вопрос. Давайте-ка попробуем ее открыть. Господи, я что-то уронила. У меня сердце стучит. Бабка же, по сути, не может выйти. Мы ее загриферили. Тут я с собачкой вижу. Ладно, бросим, нам это не нужно. О, ключик. Ключик. Однако, что я смогу с него сделать? Пусть он тут пока полежит. Господи, зависает. Не знаю почему, но я не могу вертеть нормально камерой. Она мне не дается. О, арбуз.
Так, мне показалось, или там что-то было? Мы ее загрифили, и она больше не может. Я хочу сначала походить по дому, потому что я очень пугливая. Мне эта игра прям не нравится. Я не люблю эту игру. Одна из моих самых нелюбимых игр. Это игра Гренни. Черт, заперто. Люди, я бы с радостью в нее поиграла, но, блин, мне страшно. И хоть то, что мы эту бабку загриферили, это все-таки мешает мне нормально поиграть. Потому что два варианта. Без этой бабушки скучно. А во-вторых, я боюсь, все-таки она сможет выбраться. Так, я вернулась туда. Да я знаю эти подсветочки. Опять эта шикарная заставочка. Вот, ребята, я решила начать сначала, потому что... Смотрите, почему. Я решила сделать так. Я вот смотрела видео у ютуберов, и мне стало... И это я видела, что... Вот у Никей Ти, например, что там она, по сути, мне голову должна отколотить. О май гаш! И если она мне отколотит голову, то я не знаю. Видео не для слабонервных. Рейтинг 12+. Все. Те, кто маленькие, не смотрите. Жестокая я. Окей, она сейчас меня... Так, голова болит. Тут надо что ли посидеть, я не знаю. Мы теперь хромаем. Эх. Как я это ненавижу. Давайте снова ее стол повалим. Может, тогда она выйдет. Ну что, давай, бабища старая. Такая веселенькая реклама. Такая невеселенькая бабка. День 3. Эта реклама подняла мне настроение, у меня сейчас стучит сердце, и я ненавижу Гренни. Я в эту игру после этого видео удалю, но пока удалять не буду. Окей, все, теперь я точно жутко хромаю. Окей, давай. Я успела нажать, алло. Чёртова Гренни. Я прям слышу, как мое сердце стучит. Экран уже стал заляпан. Я буду просто стоять здесь. Что ж, ребятушки, козлятушки, я не хотела. Я честно не буду в это играть. 5 день. Последний день. Я просто хочу увидеть эту концовку зловещую. Я знаю, что она отрубит мне бошку. Сохраняем стол. И подыхаем. Вот у меня уже все набок, камера не вертится.
Я потом буду, наверное, свою бабушку бояться. В кавычках. Нет, я не буду ее бояться. Смотри, что сделала. Глупая старуха. Мне капкан подставила. Я должна на него наступить. Чё ж, у меня нет выбора. Все. Сейчас она придет, она убьет меня. Все. Концовка. Все. Май гад. Гейм овер. Мы продули. Что ж, ребята, вы увидели, как я поиграла в этот хоррор. Вы посмотрели. У меня сейчас стучит сердце. Мне концовка не понравилась. Я испугалась. Но я не орала. Я останавливала видео и забивала себе уголочки, чтобы поспать. Все. Ребята, не вынуждайте меня. Не надо меня заставлять играть всякие хоррор-игры. Мне плохо от них. Все, я вот сейчас эту дрянь удалю. Фу. Что ж, ребята, в общем-то, идите и это... Кстати, я тесты не удалила. Вы не написали видео. Вы должны, если хотите, чтобы я в них еще поиграла, пишите «играй». И все, вы увидели, как я пострадала. У меня сейчас стучит сердце, я пойду делать уроки. Все, мне плохо. Ну и это... Блэд, пока. Увидимся. До свидания. И придумайте мне, пожалуйста, нормальную концовку для видео. Покасики.